Первая причина – это помещение, куда вы ее хотите поставить, холодно, потому что большинство стирально-сушильных машин не имеют теплового насоса и нагревают помещение очень сильно. Вторая причина – вы часто покупаете одежду и часто ее меняете, потому что из-за перегрева в сушильной машине она будет садиться и портиться быстрее. И третья причина – вы не любите покупать технику надолго, так как у них отсутствует торсяной фильтр, чистить вам ее придется гораздо чаще, и ломаться она будет тоже чаще.